Это загонки 16-й год, это было под Питером, зимние вот, соревнования. Э, вот там на капоте олдтаймер жали. Это было в июне. Почему Запорожец? Это моя родина, я из Запорожья, а живу в Беларуси сейчас. Хоп. Вот это юбилейный наш. Юбиляр. ЗАЗ-966. Ред, редчайшая модель в идеальном состоянии наших гостей из Беларуси. Я ее только восстановил буквально год назад и практически еще не успел толком наездить, но на дальняк, вот первое путешествие правда машина все равно приехала не своим ходом она на вот так как нам ну, очень жалко сохранить, как бы хотелось бы ее. Жену и машину не выбирают поэтому и вот лежит дыша к этому автомобилю и все. Маленькая, уютна машина, дизайн у нього харизматичний. Всі остальные на одно лицо, а він вже має свой характер. Це мій перший автомобіль. В принципі, я б сказав так, що він вже змінив і кузов. Повністю був перебраний там до гвинтика. Все робив сам. на эти и полностью все, все, что было зібрано, все самотужки.